Мы хотели создать донецкий проект контенпора именно для донецких художников, современных, молодых, активных. У нас этого всегда был большой недостаток этого всего. Вот. Мы сами художники. Мы являемся в данном случае и организаторами. Мы группа Они. Это Антония Шевченко, Елена Емченко и я, Александра Искова. В данном случае нам предоставили зал совершенно случайно. Это торговый центр «Юзерский». И вот мы за месяц пригласили художников из круга «Артишок» Антония Шевченко к участию. И также у нас есть художники из других городов. Это Одесса, Кременчук, Барселона, Харьков и Луганск. Ну и в основном и участников человек 50 где-то, человек 40 из них дончан. Это современные художники, в основном молодого возраста, и они сделали работы именно под эту экспозицию. Тема выставки «Жизнь после евро». И целью выставки у нас являлась найти как бы, разницу, и после Евро? Что произошло в жизни города с таким вот мирового значения событием? И как художники вот это вот все отреагировали, создали на своих своих работах вот, как бы такой анализ? Ну, мы очень благодарны художникам за то, что они так оперативно создали, продумали работы, написали концепцию. Также организаторы. Как вы, выводы какие-нибудь можете сделать? Я не имею в виду, ну, не по организации, а вот по итогам Евро, я бы так сказала, и по вот этой выставке, да? По а поводу выставки, я считаю, что это вообще, в общем-то, первый проект в Донецке, насколько я слежу за культурой Донецка, именно в стиле контемпорари, именно с участием большинства донецких авторов. И наши ребята, художники, фотографы, очень сильные, как творческие люди. И единственное, не хватает Донецку арт-площадок, таких вот независимых арт-площадок. И люди способны творить, и Mm -hmm. Все очень здорово.